Да, ты же умеешь нырять. Скачками. Тут поселилась. Ты жива? Зацените браслет. Вау! Пойдем. Зацените рыбок. Они называют собаку, и у них 10% тела жир. И у них зубы квадратные, похожи на людские. Она их в всем случае не показывает, да? Жабры. Привет. Акула кошачья. Ребят, это либо бывает мастоцепиола. Зацените агаву. Ребята, не повторяйте выполненное профессионалами. Полюбуйтесь. Я не смогу нырять, и на дне они лишь камни. Не могли этот пляж покруче сделать, а? Посмотрите, зацените, как плаваю. Чуть не упал. Ребята, мы на самой старшей канатной дорожке в мире.
это. Поставьте быстро лайк и подпишитесь, а то меня съедят. Я голову лечу. Всем до свидания. Ребят, мы уже